терять я не готов. Я ненавижу песни про любовь, одни сопли, но все эти строчки будто бы про нас, не поспорить. Любим один раз, а потом ищем похожих, но я искать никого не хочу. Мы учимся всю жизнь, но допускаем ошибки неправильных и вовсе правил. Вся наша жизнь эмоции, слезы, улыбки. Вся жизнь это лишь встречи, мы встречаем, теряем. Никто нас не научит так любить, что бессрочно. Все в жизни нам приходится самим понимать. По факту дуракам везет лишь раз, это точно. Поэтому я так боюсь тебя потерять. Ты лучшее, что произошло со мной в этом году. Дуракам везет, поэтому дурак я. Ведь найти тебя смог одну из миллиардов. Судьба не повезло, это уже не важно. Важно лишь не потерять